Всем привет, в этом видео я буду проходить последнюю главу в игре Метель, и всем приятного просмотра. Решайте свои проблемы сами. Тише, тише, не бойся. Черт! Откуда этот шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Громко. Что за шум? Забудь вернуть все на свои места. Вот же дрянь. Труба лопнула.
Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Откуда этот шум? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто выключил обогреватель? Ах ты прохвостка! Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. Хороший план. Откуда этот шум? Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Я знаю. Ах ты подлец! Бежим!
Если вам понравилось видео, пожалуйста, наберите здесь 200 просмотров и 15 лайков. Спасибо за просмотр, всем удачи и пока.